Титар 015, Нуклус Старт, добрый день еще раз, ожидайте на предварительном. Ожидаем предварительно, Марк 3, Титар 015. Титар 015, полоса 24, исполнительные разрешаю. Занимает исполнительный полоса 24, Титар 015. Девяносто 22 заход Илзула на полосу 24 разрешен, высота по схеме. Заход Илзула, полоса 24, разрешен высота по схеме 798-22. Победа Fort Return, climb Fort Level 80. Climbing level 80, Победа, Fort Return. 184, contact ground 10.45, до свидания. 055, Победа 836, право, Браво 2. Право, Браво 2, Победа 836. Титар 015, ветер 230 градусов 4 метра в секунду, полоса 24, взлет разрешаю. Полоса 24, взлетает Титар 015, до свидания. Все хорошо. Майк 4, следующий направо по перрону Виски. Так, сейчас влево в Майк 4, Виски и TX-06, контакт пусть. 98-22, после УСИС расчетная скорость. После расчетная скорость Илью 98-22.